рок, и башни, и статуи. Да там же никогда нет снега. А потому что там жарко. Нет, а там лето. Пустыня – это где нет воды, а там есть только один песок. Потому что жарко там, ну он может сразу растаять, думаю. Окей. А потому что он северный. Потому что он живет на снежном холму. Ему нравится снег. Про него знаю. Что он белый мишка, страшный мишка. Он маскируется в белый снег, когда у него рядом лисичка. Потому что зима ходит. И белое облако. А помнишь, когда идет дождь? Всегда звери прячут своих детей. Они всегда дома, а остальные животные тоже дома. Домашние животные живут дома, а другие дикие живут в лесу. Их никто не ухаживает, они сами живут там. Бобин есть им свитер. Бобин в колюзе приехал. А еще собачки белые, которые живут на земле. А они что, любят холод, что ли? У него на себе снег. Окей. Крокодил, лошадь, обезьянка, мишка. Там лев живет. Крокодил, большой страшный медведь. Крокодилы живут такие зубастые, но крокодил живут так далеко-далеко на воде. Он так ползает потихоньку. Лошадка, козочка. И там еще звери живут как с куста и зайчики. Белый тигр. Обезьянка тетю держала. И обезьяна тетю. Тетя обезьяне давала молоко. Они держали на ручке и пила молоко обезьяна. Вот так брала, и тетя так держала, так попила. Солнце ест. И там еще есть жабы. Там бывают тики жабки, а вовки в них. Еще бывают вовки. Двойка, лисичка, медведь. Волков, лисицев, котиков. А у меня есть японский кот. Вот у него уши такие, как японский. И узкий. Ну, еще какие-то непонятные животные. Еще тараканы, которые не кусают. А еще есть какие-то странные животные. Они черные, не совсем маленькие шарики. Но они двигаются тоже, как бусинки. Ну, еще там петух есть. Кукай-кукай. Ну и зачем это же? Потому что будет ночь когда-то. Нет. Потому что там песок. И упадает. Одним холодно. Они только спят внизу, они наверху. Маленькие собачки боятся вверху. Так, высота. А маленькие собачки не боятся низ, как у тебя вот эта корзинка. А большие собаки не боятся высоты. Потому что они большие собаки, поэтому они не боятся высоты. Когда я ездила с Ликиной, то там была белая лошадка и такая огромная. А коричневая была маленькая. Это было два маленьких малыша. Когда оно немножко топает, называется копыта.